съебался, прикинь? Он не съебался. Ты что делаешь? Блядь! Сука! Сидела на яйцах, мама утка. Когда Ой, ты ёб... пешком к водоему. Такая вот традиция.进网咖包厢，没多久，警方来临检了，发现他桌上摆了毒品，包包里还有吸食器。不过男子只推得一干二净，说毒品不是他的。不过警方还是把人带回派出所。他验尿，但是他都不愿意配合，大概一直到今天然后早上才愿意的。男子不但不给基本资料，甚至还拒绝验尿跟。暴击吧。 Блядь, сука! Блядь, сука. Ебать, тулюсь. Поверните налево, а затем поверните налево. Поверните налево. Нет, все нормально, все нормально. Внимание! Впереди камера фиксации скорости. Вы превысили скорость.
Иванова выступает за телевизор Карл Маркс здравого уставы по первомайке всей политического бойцовского дайнистова. Кто-то пролетел-то? Набери. Урод, сука, конченый. У одной тетки вообще зубы золотые выдрали. Хрена себе, блядь. Кусок дебила, блядь. Как назло, под конец выходных и погода наладилась. Задержались, что вторые майские праздники на День Победы. Все будет смотреть замечательно. И нам повезет в этом больше. Погоди, на Ретро ФМ только что. Столица 1556. С вами по-прежнему я, Иван Соловьев. Всем, друзья, желаю отличного отдыха в компании Ретро ФМ. Слушайте радиоканал Ретро-ФМ Красноярск. Свидетельство о регистрации СМИ от 15 октября 2014 года. Серия ЭЛ номер ТУ 24000855. Выданная Енисейским управлением Роскомнадзора. Информационная продукция радиоканала предназначена для детей старше 12 лет. Как там обычно делают на регистраторах? Ближе подъезжают. По прогнозам синоптиков, температура воздуха составит ночью от 0 до минус 2 градусов. Днем ожидается от 7 до 9 градусов выше 0. Переменная облачность. Пару минуток я послушал песню и услышался где-то примерно часов 2. Виталь! Дурак, блядь, ну ты осел, охуеть! واحد فكرة ايه يروح Кацоев, андадат сокот в воде, братан.